Но, как оказалось, нет. Проблема с радиатором. То есть мы представляем еще раз ситуацию. Я с Бреста 400 километров еду в Минск, катаюсь там километров 50-70. Оттуда жена едет в аэропорт, километров 25. Обратно такая же дорога. И все это время, скорее всего, как я понимаю, было без охлаждающей, мать ее, жидкости. Ситуация необъяснимая. Ошибок нет, печка не греет, жидкости охлаждающей нет. Мотор работает не на износ, а, наверное, сам себя просто насилует. И у меня по мотору, слава богу, никаких ошибок не показало. Но я надеюсь, не потому, что тоже там датчику жопа, а потому что с мотором все нормально.